на сегодняшний день, согласно вот тем данным, которые были обнаружены, они очень долго подвергались всевозможным исследованиям, проверкам, перепроверкам, для того, чтобы убедиться в том, что все правильно. Оказалось, что у человека два вида ума. Один вид – это привычный нам аналитический ум, который ставит проблемы, разрешает проблемы, сравнивает, находит отличия и таким образом помогает нам выживать в этом физическом мире. Это его предназначение. По своей сути, вот этот аналитический ум, привычный нам, это очень хороший компьютер. Причем супер-пупер компьютер, который никогда не был создан и вряд ли когда-нибудь создан будет, потому что там настолько все хорошо организовано и отлажено, что это просто вот загляденье. Но и получается, что в принципе он ошибаться просто органически не способен. Но мы совершаем ошибки. Как? Почему? Оказалось, что у человека есть другой вид ума, который назвали реактивный ум. От слова реакция, реагировать, а не слово ракета. Реактивный ум. И этот вид ума включается и начинает работать тогда, когда человек получает травму, испытывает физическую или душевную боль. Ну, душевная травма – это тоже травма, причем по силе еще может быть круче, чем физическая. Вот такая штука. Получается, что согласно тому, что на сегодняшний день известно, ну, тело, как устроено тело, оно состоит из атомов, молекул, там, различных химических веществ, там идут какие-то биохимические реакции. Это просто материальный объект. А вот дух и разум относятся к совершенно другой ипостаси. Это не материальные образования. Это сама жизненная сила в различных ее ипостасях. Для простоты и удобства стали обозначать греческой буквой тета. И вот жизненная сила – это тета. Получается, что дух – это тета, разум – это тета. Но разум аналитического ума – это чистая тета, а разум реактивного ума – это тета, которая пришла во взбудораженное состояние под воздействием вот этой самой травмы. Получается, что на сегодняшний день существует много различных представлений о том, проводятся исследования в отношении того, как использовать эту жизненную силу. И я обнаружил, что идет отождествление жизненной силы и физической энергии. Ну, например, скажем, есть такое понятие сегодня, как тета-волны, энергия космоса. Но получается, что жизненная сила и тета-волны, энергия космоса – это разные вещи. И отождествлять их – это все равно, что… Ну вот вы бросили камень в воду, да, и пошли волны. И вы отождествляете вот эти волны с тем, кто этот камень бросил. Вот примерно такая же аналогия. То есть тета-волны, различная энергия космоса – это проекция, это уже результат воздействия жизненной силы, можно считать Бога, на вот эту физическую вселенную. И мы являемся частью вот этой жизненной силы, и наше «я», и жизненная энергия, которая находится в теле, является частью вот этой общей жизненной силы.